Титаник. Сон во сне. О, это кино. Мы и не заметили, как провалились в сон, и, пробудившись ото сна, опять попали в сон, как в нудном длинном фильме с Ди Каприо. Начало. Сначала тонули мы с Титаником, и в шоке лишились наших тел. Они кружили в воде без нас, а стражи баграми их ловили, накалывали, в лодки собирали. Казалось, что проснулись мы, ощупали свои тела на месте. Тут снова прибежал Ди Каприо. Опять мы на Титанике и снова тонем, и волны вдруг, как всадники, разбрасывают гривы, галопом скачут и топчут, топчут каждого и всех. Надеюсь, что проснемся вскоре, ощупаем себя и вспомним, кто мы, и даже ущипнем, чтобы узнать, не спим ли. Но вот вопрос, доколе Ди Каприо носиться будет кругами? И сколько еще Титаников для нас припасено? Титаник, сон во сне.